Всем привет, с вами Лиза Леоненко, и вы на канале Lovely Time. И сейчас я покажу как бы легкий очень браслет. Ну, для некоторых, ну, новичков он тоже легкий. Советую новичкам. Из Raven Loom я буду плести из некоторых резинок. Я показала вам зеленый, но я буду плести из таких резинок. Вот, видите, они такие прочные. Их даже раскусить нельзя. Видите? А простые резинки можно раскусить. Ну, там чуть-чуть осталось, но это не важно. Ну, начинаем плетение. Закручиваем в 4 оборота. Вот так вот потом берем эти резинки, но можете взять разных цветов. Я, например, возьму такую, такую и такую. Складываем их вместе. Ну, этот браслет, между прочим, э, называется как его там, блин. И, кстати, и вот так вот перекладываем. И вот так вот, если вы хотите, чтобы было равномерно, все красиво, они а не любыхные, лишь быхны, то тогда вот следуйте за мной и выбирайте любой цвет, который вам по душе. И, про... и продолжите. Вот э, пойдет такая цепочка. Я сейчас еще один раз э, сделаю. И потом я промотаю, вы, вы посмотрите, что должно получиться. Этот браслет называется очень по-легкому. Это кинжал можно еще назвать, а можно назвать клинок. Такие легкие названия. Или просто меч. Вот, посмотрите, как у нас выходит. Вот тут зеленое, здесь такое. И сейчас вернусь через секунду. Вот, посмотрите, у меня такое <coughs> получилось как бы. Вот. <coughs> Такой браслет выходит. Теперь просто сматываем это вот так вот берем, наматываем на палец, вот так вот от тягиваем и зацепляем крючок. Можно простой, можно непростой. Одеваем. Ну, за другой конец, конечно, вы не нацепите. Но это правда надо делать с этим. С... Вот так вот. Ну, с, короче, вы поняли как. Короче, вот, вот зацепливать за 4 оборота. Ну, я не сделала такой большой, но можно его, если вы сделали такой, то можно его, в принципе, как бы повесить, как украшение на елочку. У меня много есть украшений на елочку, их сама придумала, не снимала видео, потому что раньше у меня телефона не было. Появился, появился, только недавно. Там. Когда перешла в четвертый класс. Конечно. Там вот такой вот браслетик. Он хорошо тянется. Но я рекомендую делать узкие браслеты, чтобы они хорошо осмотрелись и было видно, как здесь перелив идет вот такой вот. Ну и до свидания. Я делала браслет. И до, до свидания. С вами была Лиза Леоненко, и вы были на канале Лаури Тайм. Ставьте большие пальчики вверх и подписывайтесь на мой канал. До скорых встреч! Пока!